Слишком долго глядя в лицо миру, человек забывает, как выглядит он сам. Николас Гомес. Гомес часто критиковал современное общество за его поверхностность и утрату глубинного самопонимания. В этой цитате он указывает на опасность чрезмерной сосредоточенности на внешнем мире и его проблемах. Если человек постоянно обращает внимание на внешний мир, он рискует потерять связь с собой, забыть о собственных ценностях, целях и внутреннем состоянии.